Как избавиться от храпа? Чтобы решить данную проблему, прежде всего необходимо разобраться, является ли храп самостоятельным заболеванием или же симптомом других нарушений дыхания во сне, например, обструктивного апноэ сна. С этим поможет разобраться сомнолог. Что касается первичного храпа, можно использовать позиционную терапию, которая заключается в том, что мы учимся спать не на спине, особенно если храп возникает в этом положении. Также для решения этой проблемы можно использовать упражнения, которые тренируют мышцы глотки. Например, следующее упражнение. Кулаком надавливать на нижнюю челюсть и сопротивляться этому положению. Упражнение выполняется несколько раз в день.